Всем еще раз привет. Меня зовут Сережа. Я работаю в Halo над проектом Вонди. Если кому интересно, можете загуглить, посмотреть, что это за проект. И сейчас мы дошли до такого этапа, так называемого Clean Mode, где мы фиксим баги, пытаемся оптимизировать наше приложение в целом, какие-то отдельные компоненты, отдельные участки кода. И я подумал, почему бы не сделать на эту тему доклад. И этот доклад, он будет больше про то, не как мы можем оптимизировать компоненты, а как это делает React. Потому что по большей части React уже за нас проделывает какую-то большую часть работы, и где-то там под капотом он использует различные техники, чтобы нам не приходилось делать лишних действий, чтобы мы, не прилагая особых усилий, могли видеть быстрые, достаточно быстрые компоненты приложения. И то, о чем мы сегодня поговорим, это немного о React-элементах. Мы посмотрим, как React парсит элементы, в частности, как JSX их парсит, как он строит дерево React-элементов. Далее мы поговорим про так называемый алгоритм Fiber. Это достаточно новый алгоритм. Он появился в 16-й версии. Также про Fiber-узлы, деревья и эффекты. Про это все я расскажу. Немного мы затронем ререндеры. И несколько примеров все же будет по оптимизации, как найти те участки кода, которые являются медленными, и как их исправить. Давайте для начала поговорим о том, какое приложение принято считать хорошим, относительно хорошим. И я выделил несколько пунктов. Первое — это приложение не лагает, то есть когда пользователь взаимодействует с приложением, у нас ничего не дергается, ничего не подвисает, все приятно. Также оно быстро загружается, то есть когда мы заходим на сайт, у нас не грузится страница по несколько минут, мы сразу же получаем какую-то картинку и уже мы можем взаимодействовать с ней. Ну и также плавно анимируется, то есть все там какие-то ховер-эффекты, какие-то анимации, все также не дергается. И также я тут не добавил, но также следует учесть, это то, что приложение должно решать главную проблему пользователя, то есть то, зачем он пришел на сайт, что он в итоге хочет получить. Но это уже больше с точки зрения, наверное, UX. И также есть проблема, из-за которой наше приложение может быть медленным, и вообще пользователь может даже, ничего не сделав, просто подождать и закрыть сайт, уйти там к конкуренту на другой сайт. И основная проблема — это низкая смена кадров. Это именно то, почему наше приложение может лагать, зависать, дергаться. Все потому, что даже не низкая смена кадров, а недостаточная смена кадров. И тут я показал наглядно, что мы хотим получить при 60 FPS. И 60 FPS — это на самом деле то, как видит человеческий глаз, да, когда у нас все плавно, и когда кадры меняются настолько быстро, что мы не замечаем вот этих вот дерганий, подлагиваний. И показано, например, 12 FPS или 24, когда у нас недостаточное количество кадров, то у нас есть некие пробелы, и как раз-таки в этих пробелах у нас происходит то подтормаживание, те зависания. И мы будем говорить о том, как React все же добился этих 60 FPS, как он
делает так, что у нас происходит быстрая смена кадров. Ну и, в принципе, как этого добиться. И на самом деле, что же такое 60 FPS, сколько это по времени? Это примерно 16,7 миллисекунд. Та скорость, с которой должен загружаться компонент или отдельный участок кода. И, в принципе, есть даже такое мнение, понятие, что для того, чтобы приложение отображалось быстро, работало быстро, нужно не более 100 миллисекунд в целом. И на всем протяжении доклада я буду это показывать на примере. Мы возьмем за пример обычный счетчик. Тут есть просто два элемента, span button, состояние и, соответственно, функция, которая при клике будет увеличивать счетчик. Давайте немного заглянем под капот и посмотрим на вот этот вот участок кода, на этот компонент, как его видит React. И первое, что он делает, это выстраивает элементы в так называемое дерево. То есть он начинает выстраивать элементы, начиная с div, то есть берет корневой элемент div, и далее проходится по дочерним. Есть span button, которые являются между собой же соседними элементами. И далее он превращает это все в функции React Create Element, то есть когда JSX уже проходит по нашему компоненту, он каждый элемент превращает в React Create Element. И на самом деле мы могли бы так и писать, и это все бы работало. Просто JSX это делает за нас, и это не окончательное дерево. Все эти функции Create Element, в свою очередь, преобразовываются в дерево объектов. Если мы посмотрим, у каждого объекта есть тайпов, свойства тайпов, что в конечном итоге определяет его как React элемент. Также у него есть тип, то есть div, и также у него есть какие-то пропсы. В пропсах могут быть какие-то состояния, то есть то, что приходит в компонент. И также мы видим, там есть children, то есть какие-то дочерние элементы. Там два элемента, два объекта. Также у них тайпов React элемент, но у них уже разные типы, это span и button. И если посмотрим, то у button есть пропсы, это onClick, это функция, как раз-таки та функция, которая увеличивает счетчик. И также тут есть children. Children — это как раз-таки тот текст внутри самого элемента. То есть у span это 0 сам счетчик, и у кнопки там увеличить счетчик текст. Но это не единственное дерево, которое есть в React, так как мы можем задаться вопросом, где же нам нужно тогда хранить состояние, как вообще React понимает, что нужно что-то обновить, как он это делает, откуда он берет. И на самом деле при создании, когда React генерирует дерево React элементов, у нас также выстраивается дерево Fiber Node, так называемое. Fiber нода — это обычная структура данных, которая хранит какую-то информацию об элементе. В основном она хранит какое-то состояние, и на самом деле можно эту Fiber ноду понимать как единицу работы, которую должен выполнить React элемент. То есть Fiber нода хранит какую-то работу, которую должен выполнить React, чтобы отобразить, допустим, новое состояние. И когда при первом рендере
допустим, пользователь заходит на сайт, у нас первый раз строится дерево React элементов, и в этот момент создается аналогичное дерево Fiber Node. То есть для каждого React элемента создается аналогичная Fiber нода, соответствующая ему. И тут стоит учесть, что Fiber ноды, они мутабельны. То есть они изменяемы. Если, допустим, React элементы при обновлении у нас происходит удаление элемента, и он заново создается, чтобы отобразить новое состояние, то Fiber ноды на протяжении всего этого цикла, они остаются неизменны, то есть они не удаляются, не пересоздаются, а только лишь меняют там какие-то свои свойства, то есть меняется состояние, либо же если элемент меняет свой порядок, то они просто меняют ссылки на этот элемент. И можно сказать, да, что Fiber нода, она как бы следит за своим элементом, и если нужно сделать какую-то работу, обновить состояние, либо еще что-то, то она это говорит. И если подытожить, то что можно сказать о Fiber? Это, да, единица работы для React элемента, и это мутабельная структура данных, которая хранит состояние элемента. И если посмотреть в исходнике React, то там можно найти как раз-таки тип Fiber, структуру Fiber. То есть мы видим, что это обычный JavaScript объект, который хранит несколько свойств. Тут очень много свойств, на самом деле нам не все интересны, но мы можем посмотреть тут на state node, то есть это какое-то состояние ноды. Дальше идут какие-то probe state, то есть опять же какое-то состояние о элементе. И также есть поля return, child и sibling. Также, то есть если с state node и probe state понятно, что это какое-то состояние, то что такое return, child, sibling? На самом деле вот это вот дерево, которое у нас было, div span button, оно не конечное, и там, конечно же, есть у нас еще сам компонент counter, тип которого counter, и также есть host root. Host root это как раз-таки тот элемент, который мы получаем в create root, вот тот ID-шник root, тот контейнер, в котором уже рендерится все наше приложение. И если посмотреть, то вот это вот дерево, оно имеет какие-то связи. То есть тут есть parent, child и sibling, как раз те поля, которые указаны в Fiber. И на самом деле у каждой Fiber ноды, каждая Fiber нода, она знает о одном дочернем компоненте, также она знает о своем родительском компоненте и о дочерних компонентах. То есть, если посмотреть, от div у нас знает только об одном дочернем компоненте, это span. А span, в свою очередь, знает о соседнем элементе button. И каждый элемент знает, соответственно, о parent, это тот return, который есть в Fiber. И также тут спрашивают про VDOM, Virtual DOM. Fiber дерево — это часть виртуального дома или это отдельная структура? Вот как раз-таки до 16-го React, да, было такое понятие, как Virtual DOM, но затем его даже из документации убрали, и на замену его как раз-таки пришел вот этот вот Fiber алгоритм. У него появилось несколько преимуществ. По-моему, он стал более производительным, то есть добавили какие-то штуки.
Вот. И само понятие virtual DOM, наверное, уже не так актуально. Вот. Но да, вот это вот дерево, которое строит React, принято называть virtual DOM. И если мы посмотрим на вот это вот дерево, то есть Fiber, то мы видим, что у него есть какие-то связи, и это уже не сказать, что и дерево. И на самом деле это является linked-листом, связной список. Как раз таки linked-лист, я нашел очень хорошее определение, что это является представителем двунаправленного списка, где каждый элемент структуры содержит указатели на предыдущий и следующий элемент. То есть как, собственно, у нас и есть. На самом деле вот это вот дерево файберов, оно не единственное, так как у нас должно быть дерево, которое отображает текущее состояние, и также дерево, которое отображает состояние с работы, которую нужно проделать, чтобы обновить, то состояние. И для этого у нас есть текущее дерево, которое отображает состояние на текущий момент. То есть у нас первый раз приложение отрендерилось, мы получили то состояние текущее, и это как раз-таки является current 3. Но если мы будем делать какие-то действия, то есть обновлять состояние, либо же производить какие-то эффекты. То есть что такое эффекты? Это те манипуляции, которые влияют непосредственно на конечный результат. То есть если у нас функциональный компонент ничего не делает, то есть он отображает только данные там из пропсов, либо просто какие-то статические данные, то он является, по сути, чистой функцией, которая не вызывает никаких сайд-эффектов и прочего. Но если же мы производим какие-то сайд-эффекты по типу изменения состояния, там, изменения DOM, то у нас должно построиться еще одно дерево, которое будет говорить, что вот в этом компоненте произошел какой-то сайд-эффект, то есть либо состояние обновилось, либо еще что-то, и нужно сделать какую-то работу. Как раз-таки вот об эффектах. У нас тут есть дерево файберов, и мы видим, что 4, 6, 7 файбер, то есть знают о каком-то состоянии, знают о каких-то эффектах, которые нужно применить. И берутся вот эти вот файберы, которые содержат эффекты, и выстраиваются в некую цепочку эффектов. И они начинают выполняться друг за другом. И это происходит, можно сказать, асинхронно. То есть выполняется первый там эффект, второй, и все эти эффекты связаны. И, например, Fiber 4, четвертый Fiber, он знает также об эффектах Fiber 6. Fiber 6 знает, в свою очередь, об эффектах, которые есть в Fiber 7. И вот эта вся цепочка приходит к тому, что у нас есть условные фазы рендеринга, когда у нас строится дерево элементов, у нас есть current tree, потом происходит какой-то эффект, у нас строится аналогичное work in progress tree, и у нас есть какие-то эффекты, и на выполнение вот этих эффектов нужно также время, и это происходит, как я и говорил, асинхронно. У нас выполняются какие-то эффекты, и потом, когда они все выполнились, у нас это все передается в commit-фазу. Соответственно, commit-фаза — это применение тех эффектов, которые произошли. Таким образом, у нас все это выполняется за один раз. То есть, если бы это выполнялось последовательно, там один эффект выполнился, применился, потом второй эффект выполнился, применился, третий и так далее, то мы бы
видели как раз-таки вот это вот подергивание, какие-то лаги, когда у нас сначала один, потом второй, это было бы очень медленно. Так у нас это все происходит асинхронно, и все это за один раз применяется. И как раз-таки вот нужно сказать, что про вот эти вот current 3 и work in progress 3, когда э, у нас появляются какие-то эффекты, строится work in progress 3, далее эти эффекты выполняются, и по сути, после того, как все эффекты выполнились, применились, у нас work in progress 3 становится current 3. То есть оно отражает текущее состояние. И, соответственно, происходит вот такая вот цепочка, создается work in progress 3, эффекты выполняются, но становится current 3. И вот эти вот фазы рендеринга, они также происходят последовательно. Э, То есть у нас есть рендер-фаза, коммит-фаза. И по сути это такая цепочка, которая выполняется постоянно. У нас произошел какой-то эффект, выполнилась рендер-фаза, коммит-фаза и так далее. И как раз-таки вот тут показано, что у нас какой-то триггер, да, произошло какое-то событие. Далее происходит рендер-фаза, коммит-фаза, и вот эта вот цепочка повторяется. Если подвести такой некий итог по рендер и коммит-фазе, то можно сказать, что рендер-фаза — это подготовка к обновлению. Также она асинхронная, то есть все вот эти эффекты выполняются асинхронно. Да, она имеет список эффектов, и она прерывиста. Коммит-фаза, она же вот эти вот все эффекты применяет их уже синхронно. Также она может вызывать методы жизненного цикла. И вот эта вот коммит-фаза, да, она выполняет все вставки, обновления и удаления в дом. Ну и она последовательна. И еще стоит сказать, что, допустим, у нас происходит первый рендер, да, у нас загружается приложение, и в какой момент вообще выполняются эти эффекты. То есть, а вдруг происходит так, что эффекты выполняются до того, как у нас отрендерилось вообще дом дерева. Нет, такого не происходит, потому что как раз-таки сначала рендерится дом дерева, и только потом выполняются все эффекты. Вот таким образом. И также я подготовил несколько примеров, а, несколько простых примеров. А, Это тот же самый компонент counter, м, который имеет состояние клик. Но также я добавил еще туда какой-то child slow компонент, то есть это какой-то очень медленный компонент, в нем там а, происходит что-то безумное. И, а, э, и, соответственно, когда у нас обновляется state, у нас заново рендерится вот этот вот очень медленный компонент, и все это при каждом клике на счетчик, все это рендерится и происходит очень долго. Как этого избежать? То есть, что мы можем сделать? По сути, у нас вот это состояние, только оно влияет на ререндер всего компонента и, соответственно, на ререндер дочернего медленного компонента. И таким образом, что мы можем тут сделать, это вынести в отдельный компонент это состояние вместе с спаном и button. То есть, что я тут и сделал, в counter main я просто поместил state и текст span с button. Таким образом, у нас теперь counter не рендерится, а рендерится только counter main. И еще один пример — это remount. Что тут происходит? То есть я как-то в коде замечал вот такую вот конструкцию. На самом деле она очень интересна, потому что тут приходит какое-то булевое значение, по условию которого отображается либо counter main с дочерним элементом, либо просто дочерний элемент.
И, соответственно, если у нас приходит counter main true, у нас отображается сама логика счетчика и вот этот вот child slow компонент, но потом приходит, допустим, false, и у нас заново это все ререндерится. То есть React смотрит, сравнивает дерево, то есть он смотрит div, ага, div там и там div. Дальше он смотрит, видит там в условии counter main и, соответственно, уже думает, что это какое-то другое, и заново ререндерит child slow компонент. То есть нам нужно сказать, что child slow компонент в условии и в ретерне без условия, это все тот же компонент, потому что React думает, что это два разных компонента. И как мы можем их связать? С помощью ключей. С помощью ключей мы можем задать один и тот же ключ, какой-то уникальный ключ, и в таком случае React будет уже знать, что это один и тот же компонент, и что его не нужно ремаунтить. Вот таким образом. И также у меня есть еще один несложный пример, в котором я как раз-таки хотел описать логику поиска тех слабых мест, как это все дебажить. И что тут есть? То есть, если мы посмотрим, это обычный фильтр, то есть у нас есть какой-то список, есть поле, где мы можем отфильтровать, найти какие-то элементы. На самом деле тут очень длинный список. Он находится в filterable list. И тут 400 элементов сгенерированных. И они передаются уже непосредственно в лист. Ну и также у нас тут есть состояние. Когда мы сюда что-то вводим, у нас обновляется это состояние, и уже в лист передается отфильтрованный массив, который соответствует введенному значению. И если мы сейчас будем вводить обратно, то на первый взгляд ничего не лагает, ничего не происходит, но на самом деле это все равно не есть хорошо, потому что если тут будет, допустим, больше элементов сделать, допустим, там 8000, то у нас уже будет заметно оттормаживание. Вот. Если быстро вводить, то заметно, что тормозит. Вот. И как вообще проверить, все ли у нас хорошо, может, даже все там работает как надо, и ничего не нужно оптимизировать, лишних действий делать. Есть такая штука, как профайлер. Кто работал с этой штукой, кто знает, как с ней работать, что тут вообще нужно делать и что происходит. Вот. Ну, пока вы отвечаете, я расскажу, вдруг кто не знает. Эта штука, в ней можно профилировать какие-то отдельные участки кода, то есть, грубо говоря, замерять скорость рендера каких-то компонентов, каких-то участков кода. И это все работает не сразу, что мы вводим. Нам нужно записывать какой-то отдельный участок, то есть записывать либо ввод, либо еще что-то. У нас есть кнопка Start Profiling, мы можем нажать и начать выполнять какие-то действия. То есть вводить значение, вот, дальше нажать стоп и, грубо говоря, писали то, что хотели, то есть у нас, видим, появились какие-то элементы, эти элементы цветные, и также у нас тут есть
коммиты. А, Это как раз те коммиты, о которых я рассказывал, то есть рендер-фаза, коммит-фаза. Вот. И тут отображается список коммитов. Если мы зайдем в настройки, профайлер, тут мы можем, во-первых, выбрать чекбокс Record why each component render while profiling, который будет показывать, почему тот или иной компонент перерендерился. И также мы можем скрыть коммиты, которые там, допустим, меньше 1 миллисекунды, чтобы убрать те коммиты, которые работают нормально. Вот. И также мы можем General поставить галочку Highlight Updates when Component Render. И это будет значить, что мы будем видеть при совершении каких-то действий, какие компоненты рендерятся. Вот. Сейчас, когда мы вводим что-то, мы видим, что рендерятся все элементы, то есть не только лист, а все дочерние компоненты. И вот тут мы можем увидеть, что рендерятся все эти лист-айтемы. Также, как я говорил, они имеют разный цвет от синего к желтому, то есть чем желтее компонент, тем дольше он рендерится, то есть тем больше времени занимает на его рендер. И также есть серые компоненты. Серые компоненты означают, что они не были отрендерены, то есть в них ничего не изменилось, их не нужно ререндерить. И если мы посмотрим на лист, он желтый, и посмотрим, почему он рендерился, у нас тут в правой части видно, что написано props changed, то есть изменились пропсы, изменился prop entries. Если мы зайдем в компонент list, у нас тут есть prop entries, который рендерит каждый item. И, как я уже говорил, и когда мы вводим какое-то значение в поле, у нас происходит ререндер всех элементов, включая вот эти вот list item. Вот. Что тут можно улучшить? То есть, по сути, когда мы вводим, нам не нужно, чтобы ререндерились вот эти вот каждые айтемы. То есть у нас тут есть list item, и нам не нужно, чтобы они рендерились. Кто знает, что тут нужно сделать? Debounce Studio. Если мы сделаем debounce, то у нас все равно будут рендериться компоненты. Но они будут рендериться, когда мы закончим ввод. Нам нужно сделать, чтобы когда мы вводим, на этапе, когда мы уже вводим, ничего, не было никаких ререндеров вот этих вот всех компонентов. Да, use memo. Да, по сути, у нас тут приходит prop value, и нам нужно сделать так, что сказать, если prop value не изменился, то нам не нужно заново ререндерить этот компонент. Сделать мы это, да, можем с помощью мемоизации, с помощью React Memo. Можем мемоизировать весь компонент, вернее, prop value, и сказать, что кэшируй значение value, и если оно не изменилось, то просто там доставай его из кэша. И теперь, если мы будем что-нибудь вводить, то есть мы уже видим, что у нас каждый элемент не ререндерится, ререндерится только сам список. Вот. Чего мы и хотели, собственно, добиться. Тернарник в последнем блоке, да, там можно было просто сделать... Да, здесь можно было просто сделать проверку из count main и... Ну, я решил показать
как можно взаимодействовать с ключами. Debounce тут тоже явно зарешает, рендер лишний списка все равно, да. Это и алгоритм, и нода, Fiber нод. Ну, Fiber нода, или же Fiber узлы, они как бы являются частью Fiber алгоритма. То есть, да, можно сказать, что, грубо говоря, у нас есть Fiber алгоритм, и у него есть Fiber узлы. Fiber — это алгоритм, по которому применяются изменения из Virtual DOM к реальному дому. Да, можно сказать так. Ну, то есть, наверное, все же раньше, когда все, когда было все вот это Virtual DOM и, собственно, сам процесс reconciliation, то многих вызывало путаницу с Virtual DOM. Вот. И да, в принципе, это, наверное, все, что я хотел рассказать. А, Тут я хотел сделать больше упор на теорию, то есть как это все работает. Но, возможно, если кому-то будет интересно, то также я планирую сделать какую-то вторую часть, где уже на реальных примерах, на каких-то более серьезных примерах буду детальнее проводить этот процесс профилирования, искать эти участки кода и их оптимизировать. Что нового добавили для оптимизации в новом React? Да, добавили автоматический батчинг, и это как раз-таки, да, крутая, очень крутая штука. Если раньше React кэшировал только события в доме, насколько я знаю, возможно, еще что-то, то сейчас он даже локальный стейт кэширует. Всем спасибо, что пришли. Спасибо, что так активно в чате задавали вопросы, обсуждали что-то. Да, всем пока.